Всем доброго времени суток! Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля, мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков, гостей на своем канале, а также передаю большой-большой привет своим постоянным зрителям, подписчикам, подписчицам, мастерам, мастерицам. Я сегодня к вам с ниточками, с которыми мы уже работали, да, и с новым узорчиком. Итак, я сегодня беру такие вот ниточки, называются они Нака Мохер Деликат. Смотрите, по составу здесь есть мохер 5%, есть шерсть 10% и есть премиальный акрил 85%. И нам здесь советует производитель: берите крючок номер 4. Но я данную пряжу вязала крючком номер 3, и поэтому я точно так же возьму крючок номер 3. Вы берете свою пряжу, какая у вас есть, берете согласно аннотации крючок, который вам советуют, чтобы у вас все получилось. Ну что, свяжем? Итак, раппорт сегодняшнего узорчика равняется 3 петельки. Я наберу 9 раппортов, это получается 27 петелек, и дополнительно наберу с одной стороны одну петельку, с другой 2 петельки, вы увидите, для того, чтобы узорчик хорошо, красиво закончился. Итого получается еще 27 плюс 3, 30 воздушных петелек. Вы набираете, сколько вам будет удобно. Итак, все как всегда. Вначале у нас идет петелька фиксации, при наборе петелек мы ее не считаем, а теперь я набираю 30 воздушных петелек. Поехали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Вот мой будущий образец. Далее, как во многих узорчиках, я сделаю дополнительный ряд вспомогательный для того, чтобы не запутаться в воздушных петельках, особенно новичкам, так, потому что в столбиках вы точно не запутаетесь. Итак, 3 петельки подъема. Раз, два, три. Теперь отсчитываем от крючка пятую петельку. Раз, два, три, 4, 5. Накид. В пятую петельку ныряем и провязываем столбик с накидом. И так мы шагаем в каждую петельку нашей цепочки, провязываем столбики с накидом, сами себя контролируем. То есть сколько набрали воздушных петелек, столько должно получиться столбиков. Если в моем случае 30 петелек я набирала, должно получиться 30 столбиков с накидом. В вашем случае сами себя контролируйте, чтобы ни больше, ни меньше. Итак, напоминаю, что первые 3 петельки подъема – это имитация столбика с накидом, считаем за столбик. Раз, два, три, 4, 5, 6 столбиков я провязала уже. Давайте до конца ряда самостоятельно, в конце ряда встречаемся. Угу. Давайте. Так, смотрите, вот наш ряд вспомогательный готов, столбиков с накидом. Теперь приступаем к узорчику. Для начала 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот и 1 воздушная петелька по узорчику. Итого получается 4 петельки мы здесь набрали. Дальше смотрите внимательно. Делаем накид и пропускаем 3 столбика. Раз, два, три. В 4-й столбик провязываем столбик с накидом. 2 петельки, 2 петельки. Вот. То есть у нас как бы будет столбик находиться так вот наискосок. Дальше накид делаем и возвращаемся к нашему первому столбику, который мы пропустили. Вот мы. Как бы раз, два, три, да? Вот к первому. Возвращаемся, вытягиваем ниточку. Вот так вот подтягиваем до уровня нашего столбика и не провязываем. Держим на крючке. Накид. Второй раз сюда же ныряем. Вытягиваем. Держим на крючке. Накид. 3-й раз. Накид. 4-й раз, накид 5-й раз. И теперь, когда у нас столько петелек на крючке, провязали их вместе все и сделали вот такую вот как бы закрепляющую петельку. Есть. И у нас получается вот такой вот пышный столбик, который располагается вот так вот наискосок. Слева направо. Далее, смотрите. Вот как ориентир, вот этот столбик мы только что с вами провязывали. Вот он, столбик с накидом. Понятно? Вот он. И мы, получается, от этого столбика пропускаем 2 столбика. Вот наш он столбик. Раз, два. В 3-й провязываем опять столбик с накидом. Есть. А теперь возвращаемся опять к этому же столбику. То есть раз, два. Вернулись на 2 столбика назад. Вот в 3-й. Накид. И в него провязываем пышный столбик. Раз. Накид. 2. Потянули петельку. Накид. Сюда же 3, накид 4, накид 5.
все вместе провязали и обязательно зафиксировали. Понятно? То есть вот там, где получается у нас заканчивается вот наш столбик, здесь начинается как бы пышный столбик. Поняли, да? Все, идем дальше. Как ориентир. Вот мы только что здесь провязывали столбик наш с накидом. Вот он наискосок. Точно так же пропускаем 2 столбика. Раз, два. В третий провязываем столбик с накидом. Есть. Теперь накид. И опять возвращаемся на 2 столбика назад. Раз, два. Вот в третий столбик, в котором был столбик с накидом провязан. И в него провязываем пышный столбик. Потянули ниточку. Раз. Накид сюда же. 2. Накид сюда же. 3. Накид сюда же 4, накид сюда же 5. И опять все вместе провязали и обязательно зафиксировали. Угу. И у вас получается вот такие вот пышные столбики, которые лежат вот так вот наискосок. Не сложно? Не сложно. Вот опять ваш столбик, который мы провязали, накид. Пропускаем 2 столбика, в третий провязываем столбик с накидом. Поняли, да? Опять на 2 столбика возвращаемся назад. И вот наш третий столбик провязываем пышный столбик. И так вы провязываете до конца ряда. 2, 3, 4, 5. Все вместе провязали, зафиксировали. Угу. И вяжите до конца ряда. Несложно. В конце ряда встречаемся. Договорились? Давайте. Так, смотрите. Вот наша красота получилась. Наши столбики пышные. И как мы заканчиваем ряд? После последнего пышного столбика делаем воздушную петельку, накид. И вот у нас здесь были 3 петельки подъема. Мы в третью петельку ныряем и провязываем просто один обычный столбик с накидом. Все, на этом наш ряд закончен. Далее 3 воздушные петельки. Раз, два, три, поворот. И 1 воздушная петелька по узорчику. Итого 4 воздушные петельки в начале ряда. Дальше смотрите. Делаем накид. Перепрыгиваем полностью весь наш пышный столбик. Вот этот вот. И к верхушке следующего столбика. Вот беремся за верхушку. Ныряем в верхушку и провязываем столбик с накидом. Есть. Дальше обратно возвращаемся опять же. Да, и возвращаемся, смотрите внимательно. Вот тоже в верхушку предыдущего пышного столбика. Именно в верхушку. И вытягиваем ниточку. Раз. Сюда же ныряем. 2. Делаем такой же пышный столбик. 3. 4. 5. Провязали все вместе и обязательно зафиксировали. Угу. Вот опять получился наш пышный столбик. Смотрит слева направо. В силу того, что мы перевернули наше вязание, нижние столбики смотрят наоборот. Справа налево. Видите? Дальше делаем накид. Ныряем в верхушку следующего пышного столбика. То есть этот пышный столбик пропускаем. Вот в верхушку нырнули. Вытянули ниточку. Провязываем столбик с накидом. Есть. Дальше накид. Возвращаемся. Вот, видите, мы потянули как бы верхушку. Вот нам хорошо ее видно. Мы в нее ныряем и провязываем пышный столбик. Раз. Накид сюда же. 2. 3. 4. 5. Все вместе провязали, зафиксировали. Вот еще один наш пышный столбик смотрит слева направо. Опять столбик с накидом. Этот пышный столбик пропускает. В следующий идем именно за верхушку. Беремся и провязываем столбик с накидом. Есть. В то время, когда мы беремся за верхушку, видите, мы как бы немножко оттягиваем, и поэтому нам, видите, удобнее будет провязывать. Накид. Опять сюда же нырнули. Раз, два, 3, 4, 5. Провязали, зафиксировали. И так далее провязываете до конца ряда. По итогу у вас начинает формироваться вот действительно похоже, да, на косичку. Вот. Она получается у вас еще и двусторонняя. Все, давайте до конца ряда. В конце ряда встречаемся. Посмотрим, какая получится красота. Уже видно, что получается красиво. Давайте. Так, смотрите. Ну, похоже же на косичку, да? Вот такая вот красота двусторонняя. Как мы заканчиваем ряд? Точно так же после пышного столбика мы делаем воздушную петельку. И помните, да, мы здесь, получается, набирали 3 петельки подъема, у нас были 1 воздушная петелька по узорчику. Так вот, мы ныряем непосредственно в третью петельку подъема, аккуратненько, и провязываем наш столбик с накидом. Все, вот, так заканчивается наш ряд. Далее опять 3 петельки подъема, поворот. И смотрите,
Здесь вы можете, например, если при желании, можете закончить вязание и провязать здесь столбиками с накидом, как у вас и здесь, да, получается. И у вас получится, например, ну что, повязочка на голову получится очень интересная, да. Если, например, рукавчики вяжете, например, да, соединяете рукавчики, допустим, да, обвязочка или какая-либо, дальше начинаете как бы основной, может быть, узорчик и так далее. Либо продолжаете дальше точно так же вязать ваши пышные столбики, еще получается одну косичку. Итак, воздушная петелька по узорчику. И опять, смотрите, столбик пышный полностью пропускаем. И в следующую верхушку следующего столбика провязываем столбик с накидом. Все. Дальше. Накид. Возвращаемся к предыдущему столбику. Заберемся за верхушку и провязываем еще один пышный столбик. Раз, два, три, 4, 5. Провязали, зафиксировали. То есть вы, получается, повторяете точь-в-точь самый первый ряд. Да? То есть, в принципе, у вас узорчик состоит всего лишь только из одного ряда. Не сложно? Не сложно. Давайте провяжем немножечко больше, да, увеличим наш образец на несколько рядочков. Посмотрим, как наши косички будут ложиться. Уже видно, что будет красиво. И те, кто разбирается в схемках, кто умеет читать схемку, я сюда схемку прилагаю. Схемка несложная. Автор, я думаю, что на схемке указан, поэтому автору спасибо большое, потому что я не умею по иероглифам читать. Те, кто не умеют читать по схемкам, посмотрите обязательно схемку, потому что вы увидите, как очень просто, понятно, доступно нарисовано. И вы научитесь, увидите, где находится пышный столбик, да, где находится столбик с накидом, где воздушная петелька. Договорились? Бежите с удовольствием. Все, встречаемся через несколько рядочков. Так, смотрите. Вот я провязала несколько рядочков. Принцип узорчика понятен. Действительно косичка, да? Здорово. Ровненько, аккуратненько. Вот так вот будет тянуться наша косичка. Косичка у нас получается двусторонняя. Выбирайте сторону, какая вам больше всего нравится. Такая у вас будет лицевая. Видите, я провязала точно так же, закончила, как мы начинали. То есть просто столбиками с накидом по такому же принципу. То есть получается один вот этот вот крестик, это 3 столбика. Раз, два, три. Понятно, да? Опять раз, два, три. Раз, два, три. То есть несложно. Пока вязала, думала. Наверное, очень бы интересно смотрелся из пряжи с таким секционным окрашиванием. Помните, у меня на канале есть узорчики, когда переход такой медленный-медленный. Наверное, будет смотреться шикарно. В кофточках, в кардиганчиках. Смотрите, можете вертикально сделать косички, да? Вот так вот. Тоже выбираете любую сторону. Можете горизонтально сделать. Что это может быть, помимо кофточек, кардиганчиков? Конечно, это может быть, ну, шарфики, снудики, да, то есть что-то такое, наверное, зимнее больше. В летнем варианте можно, конечно, попробовать, как будут выглядеть данные столбики. Они, конечно, не будут такими пышными, но как вариант можно попробовать связать косички. Вот, так что пробуйте обязательно. Если кто вязал данным узорчиком, рассказывайте, что вы вязали, очень интересно. Если не вязали, подкидывайте идейки. Ну, конечно, да, это может быть жилеточки, различные накидочки и так далее. Можно, конечно, и косички разные делать разными цветами. Может быть, у вас один ряд будет в одну сторону смотреть одним цветом, в другую сторону другим цветом. Ну, то есть, в общем, ограничивается только лишь вашей фантазией. Давайте замеряем красоту. Так. Я, получается, набирала ровно 30 петелек. Так. Если этим же крючком, этой же пряжей, да, этой же плотностью вязания, то в моем случае это получается 14 сантиметров. И тут получается первый ряд, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой. 8 рядочков. Это будет, ну, практически 9 сантиметров. Вот такая красота. Не забывайте, да, что пышные столбики кушают много пряжи, поэтому запасайтесь пряжей изначально. Если хотите связать большое изделие, то сразу же берите несколько моточков. Ну, лучше, конечно, связать образец, посчитать, сколько у вас здесь пряжи, сколько сантиметров у вас здесь вашего образца, и рассчитать на ваше изделие. Ну, конечно, чем пышнее вот эти пышные столбики, да, чем больше петелек, тем эффектнее смотрится. Вот такая красота. Не смогла остановиться и захотелось именно показать вам сегодня такой вот узорчик. Надеюсь, видео сегодняшнее вам понравилось. Не забывайте ставить лайки. Это очень важно. Это помогает развивать мой канал и, естественно, меня вдохновляет для дальнейших, так скажем, узорчиков. И подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал. Впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик. Колокольчик должен быть самый верхний, темненький, чтобы не пропустить новинки. Точно так же сохраняйте себе в плейлисты. Под видео находится плюсик. Называйте по-своему плейлист, как вам удобно. И смотрите в удобное для вас время. Делитесь с друзьями, с подружками.
Всем ровных петелек. Увидимся в новых видео. Пока-пока.